Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Як звичайно, у нас п'ять питань у граському голові. Традиційно ми продовжуємо. репортажи по поводу вопросов, которых интересуют жители города Желтой Воды городском голове. Ну вот один из самых актуальных вопросов, который интересует всех жителей города, это вопрос, который касается программы радиационной социальной защиты города Желтой Воды. Исторически город Желтые Воды, я сам житель города Желтые Воды, родился в этом городе, провел большую часть жизни и сейчас нахожусь в Желтых Водах. Те, кто родился здесь и живет, знают, что история Желтых Вод связана прежде всего с, с, изначально с рудником, где добывалась железная руда. Там остались два карьера сейчас на Веселой Ивановке. И э, исторически город связан с добычей урановой руды. В настоящее время в городе, насколько мне известно, урановая руда не добывается, но производится обогащение на Восточном горнообогатительном комбинате. Таким образом создается запас урана для того, чтобы его потом переработать, обогатить дальнейшей переработкой и использовать на атомных станциях в качестве источника для работы этих атомных станций. Собственно говоря, город Желтые воды находится в цепочке, которую я называю экономич... энергетическая безопасность Украины. Вот. Но самая главная проблема этой программы, эта программа в настоящее время серьезно недофинансируется. То есть примерно 50% от тех средств, которые по программе предусмотрены, 50% средств государственный бюджет не может выделить, я так понимаю, в связи с просто с отсутствием денег. Ну и кроме того, в этом году, значит, должна была профинансироваться достаточно большая сумма, для того, чтобы подвести к конечной стадии работы по организации в городе диагностического центра. Если жители города Желтой Воды видели старую поликлинику, которая находится напротив нашего городского музея, то там, вы должны понимать, проводятся работы именно по этой программе, финансируемой для создания в городе Желтые Воды диагностического центра. Серьезный центр с серьезным оборудованием. В настоящее время работы достаточно неплохо ведутся, но, к сожалению, в связи с тем, что они также недофинансируются, завершение этих работ пока под вопросом. То есть сроки, естественно, пока. То есть предполагалось где-то в 2017 этом году уже закончить, но, скорее всего, не будет закончено. Суммы на финансирование этого центра очень приличные. У нас есть специалист, начальник отдела, который курирует эту программу Алла Львовна Говор. Она сейчас подробно расскажет, куда расходовали средства, сколько недофинансирования, сколько требуется для окончания работ этого центра. Я коротко по цифрам. Если нам с 13 по 2016 год было заложено по программе, по постанове 80,5 миллионов, выделено за это же время 33,9 миллиона, то есть 42%. Немножко больше, чем выделялось по старой постанове, но все равно это значительно мало. Что касается направления денег, социальная направленность нам 95 – нам 95,5% мы обеспечены были. Самая большая сумма по социальной защите, это уходит на частичное вешкодувание питания деткам в садиках и в школах. Это практически вот в этом году, я говорю вам по 2016 году, 2,5 миллиона. Миллион пятьсот у нас уходит на содержание отделения введения ведновлевого лекувания ДЗС МСЧ нашего, которое, ну, профилакторий. Люди знают все его как профилактории. Тоже большая сумма туда уходит на содержание социалки. 400, почти 500 тысяч на льготные рецепты для больных по разным категориям. Ну и дальше суммы практически в одинаковых размерах раскладываются на надание людям материальной помощи на лечение, на питание больных в больнице частично мы тоже помогаем с этой программы. На троих деток больных фенилкетонерии большая сумма уходит, у нас практически 190 тысяч. Ну и там все остальное по мелочам. Из капитальных вложений это четыре направления. Это мониторинг, система мониторинга. Владимир Васильевич сказал, это как раз туда было приобретено оборудование к сожалению не смогли его вовремя в сум сделать установить это оборудование по разным причинам и как определено было по причинам независим даже независимые от, от нас эти причины причины были э, наибольшая сумма денег у нас уходит конечно на диагностическое отделение сейчас и в Второе место по капитальным вложениям занимает это проведение противорадоновых мероприятий по тем квартирам, откуда были выселены люди в люди новый дом, построенный для переселенцев, у которых квартиры значительно загрязнены были радоном. Ну, вот, в принципе, и часть денег идет на рекультивацию земли. Вы знаете, в наверное, тоже все жители города Желтые воды. Это делалось и на площади Ленина, это и в это возле Спутника. И в парке Ленина у нас много работ проведено, там, где больше всего находится людей. Деятельность правоохранительных органов в городе Желтые воды. Значит, ну, можно долго рассказывать о разных вещах, в том числе о деятельности правоохранительных органов вообще и в городах Украины в частности. Ну, скажу так, у нас в настоящее время есть предложение от общественности организовать организовать патрулирование. Особенно это стало актуально после тех проявлений преступных действий против таксистов. Ну, Я-то расцениваю эту статью, которая квалифицируется не как умышленная порча имущества, а ну, хотя бы как хулиганские действия, потому что они совершались на улице там, и так далее. Но ну, это мое мнение. Там, если их квалифицировали так, то так то после этого уже люди, скажем, терпение закончилось и организовали патрулирование. Патрулирование было организовано в одну из ночей с пятницы на субботу. Удивительным образом в городе в эту ночь было тихо и спокойно до того времени, пока патрули не закончили свою деятельность. Как только они закончили свою деятельность, произошли проникновения в киоски по улице Кропоткина. Удивительно так произошло совпадение и случай Бог изобретатель. Вот. В настоящее время мы, скорее всего, пойдем по пути, по пути создания то, что называется муниципальная полиция. Но жители города должны понимать, что для создания муниципальной полиции, как и для любой деятельности, связанной с благом для города, освещения, там, дороги и так далее, требуются деньги. деньги. В настоящее время мы разрабатываем программу по безопасному городу. Есть такие программы в других городах, насколько я знаю, Винница и так далее. Безопасный город. Она предусматривает комплекс мероприятий, в том числе патрулирование улиц, в том числе установление видеонаблюдения. Ну, по поводу видеонаблюдения тоже не надо строить иллюзии, потому что, скажем, есть примеры, когда мы в камеру вторую видим, как первую камеру ворует преступник ночью, то есть ну, стоит две камеры дальше, то есть мы увидели, как он снимал первую камеру, не скрывая лица и так далее, то есть он не видел вторую камеру, но тем не менее ночью установить, то есть должна быть камера специальная с большой разрешающей способностью, с, в том числе желательно с инфракрасным излучением там и так далее и так далее, и то установить будет очень сложно человека ночью там на камеру это там по крайней мере, я хочу сказать, что над этой программой сейчас начата работа. Постараемся на следующий год какую-то уже программу все-таки принять, которая будет называться ⁇ Безопасный город ⁇ Это с точки зрения работы по безопасности со стороны городского совета. Со стороны полиции я не буду пока комментировать эту деятельность. Еще раз говорю, там у них идут проблемы, вопросы, связанные с реорганизацией. Это все негативно сказывается на работу полиции. Вот. Можно долго критиковать сотрудников полиции, можно долго критиковать мэрию, работников здесь и так далее, и так далее. Но, как я всегда, один покойный менеджер говорил, там, к сожалению, очереди нету ни в полицию, ни в мэрию особо очереди нету, потому что заработная плата, что в полиции, что в мэрии, как бы она такова, какая есть. возникает вопросы, как быть дальше с теплосетями. Вы видели в интернете, там это официального сайта взято. На первом месте по Днепропетровской области по оплате за поставляемый газ теплопоставляющим организациям, такими как желтоводская Теплосеть, находятся Желтоводские Теплосети. На первом месте по оплатам. Только вы должны понимать, что там 191% имеется в виду, что в данном, данный процент предполагает, Оплату прежних долгов, Презник долгов в этой жизни за все приходится платить. Это там э, наши коммунальные предприятия не взыскивают там с должников как бы э, деньги, которые они должны этим предприятиям, то понятно. А «Нафтогаз» взыщет все до копья то, что там было и в прошлом году, и позапрошлом и так далее. Поэтому то, что там 191%, это говорит о том, что теплосети, желтоводские в том числе, оплачивают долги прежних, прежних поставок за газ. Но проблема заключается в следующем теплосети. В принципе, котлы нормальны. В принципе, некоторые говорят о том, что длительная, большая протяженность сетей пост... На самом деле потери там есть, но не столь катастрофичные, как кажется. Потери составляют примерно 2 градуса на температуре где-то 48 до 50 градусов. 2 градуса на таком расстоянии потери неприемлемые, нормально. Котлы нормальные, котлы могут работать еще несколько лет и там ничего, все нормально. Есть там мысли повысить КПД этих котлов еще больше, там есть такие мысли, в том числе нового директора теплосетей. С точки зрения централизованного теплоснабжения как бы тоже экономично. Люди не боятся, что там у них взорвет, взорвется котел газовый. Люди не боятся от того, что у них там электричество перегорит, там проводка и так далее. Батареи есть, ключи и так далее. Есть одна проблема. Проблема связана с деятельностью монополистов на рынке Украины. Проблема заключается в том, что из тех денег, которые заходят, в том числе субсидиями на это предприятие, этому предприятию, для его деятельности остается примерно 9%. За 9% это предприятие ну даже денег этих не хватает на заработную плату. Это для чего делается? Чтобы сейчас максимально выжать с предприятия погашение задолженности за газ. Сейчас есть закон, который должен подписать президент. Или не должен подписать. Если он его подпишет, то вот этой вот петли на этом предприятии ну будет меньше. То есть таких вот жестких требований не будет. У предприятия сейчас счета все арестованы. То есть этот закон предполагает разблокирование счету. Предприятие практически не может заплатить даже за дизельное топливо. Сегодня мне звонят, Кропоткина 9, если не ошибаюсь, уже несколько дней мне звонят, не зарыта яма, где тепло, теплотрасса. Почему она не зарыта? Вопрос вообще, понимаете, вот некоторым сказать платим за газ 191%, а купить дизельное топливо предприятию для того, чтобы пустить экскаватор и зарыть эту яму, нету денег. Просто нету денег. У них даже нет денег на заработную плату. Еще раз говорю, это связано с тем, что вот такие правила игры монополистов. То я говорил там, вот, знаете, про олигархов, скоманиться, будьте, будьте люди, их вам будет. Ну, я говорю, закончится это, может, все печально, конечно, потому что так работать дальше предприятия просто не могут. Вот, И президент, я считаю, с точки зрения снятия социальной напряженности, я так понимаю, что он должен подписать этот закон, который предполагает все-таки нормальные правила игры в том числе для предприятия, там же, ну, понимаете, долги такие, что, в связи с чем такие долги большие. Потому что изначально вопрос поставки тепла это был политический вопрос. И подключение города к теплу это политический вопрос. Я, извините, я не буду называть города, которых подключили к теплу в этом отопительном сезоне, без погашения задолженностей, которые город желтой воды погасил. Но я, по крайней мере, знаете, как я говорю, я никому ничего не должен. Я тем людям перед ними чист. То есть мы долги свои перед ДТК, перед транспортным газом закрыли. То есть, ко мне вопросы, какие могут быть вопросы? Я унижаться, ходить, просить там, я не буду. Потому что там, еще раз, вопросы, как решили другие сети, потому что там партии такие. И кто стоит за ДТК, и кто стоит за ДНР с газом, вы так представляете. Но, по крайней мере, я считаю, что здесь должно быть следующее. Ты получил товар, ты за него заплатил. Вот мы за него заплатили, мы начали отопительный сезон. Некоторые начали отопительный сезон без этих долгов. Вот так происходит. Вот такие правила игры. Как это может быть? Для одних такие правила игры, для, одних, для других такие правила игры. Я, я считаю, что правила игры должны быть едиными и именно такие. Получил товар, заплатил. Все, других правил игры быть не может. По теплосетям пока вопросов нет, предприятие работает, газ пока поставляется, есть проблема теперь возникла с электричеством. В связи с тем, что за газ долгов нету, но есть теперь проблема за электричество. Знаете, как то хвост утонул, то голова утонула. Теперь начинаются проблемы с электричеством. То есть если мы платим, платим за газ, но если мы не будем платить за они не будут платить за электричество, то в конце концов им отключают электричество. Какие последствия? Ну там же насосы, которые гоняют воду по городу. Насосы, насосы не работают, то есть ну, газ есть, ну это же вы же понимаете. Вот. Теперь сейчас будет стоять вопрос и теперь, как быть с этим долгом. Примерно 450 тысяч. Вопрос сложный. Если президент подпишет этот закон, ну предприятия по крайней мере будут средства для погашения задолженности, в том числе за поставку электричества. Если не будет, ну не знаю, как мы будем, потому что у нас есть проблема, нам надо закрыть долги по защищенным статьям СМСЧ-9. Э, э, <звязанное> по поводу тарифов, которые там сейчас озвучили по повышению, я скажу сразу, ну э, понятно, там рассказывают, типа, вы же кричали на выборах тарифы не поднимать. Но это вранье. Еще раз повторюсь несколько раз, потому что, я так понимаю, этот вопрос муссируют именно те люди, которые представителями той партии, которой руководство кричало стоп тарифом. Стоп тарифом это провозглашалась позиция партии оппозиционный блок. Это дословно провозглашалась позиция стоп тарифов. Я реалист, я понимаю, что тарифы все равно будут подниматься. Растет заработная плата, растет цена на энергоносители, по-любому. То есть, если заработная плата слесаря будет 3,200, то ну, он должен приходить, если он будет также обслуживать вас в дом, то он должен, в принципе, приходить уже за тариф больше. Ну, это же понятно, объективная реальность или же вы уменьшаете воздействие, то есть он меньше приходит, меньше работает, тогда можно сыграть тарифом. Вот есть такой вариант. Есть в тарифах всегда составляющие. мной издано распоряжение, в соответствии с которым заместитель, который имеет соответствующее экономическое образование, за неделю мало будет, еще неделю дадим, проанализирует обоснованность тех заявленных повышений тарифов, которые заявили два коммунальных предприятия. Это ПЖРО и Чистое место. Ну, по Чистому месту вы знаете. Значит, если э, уж быть точным, то в мою каденцию тариф Чистого места был снижен. Тариф был почти 8 гривен в 2014-2015 году примерно. В 2016 году тариф был снижен до 6 там, с лишним гривен примерно. То есть больше, чем примерно на гривну снижен тариф. Где-то сейчас снижается тариф. Вот мы снизили тариф. Мы не то, что стоп тариф, мы снизили тариф. Сейчас они понимают, что работать в условиях, когда рост заработка... Еще раз, все привязывается в основном к заработной плате. Заработная плата возросла, даже если брать уже 1 декабря, 15, примерно там 10% рост заработ минимальная заработная плата. Если будет зарплата 3200 минимальная, то там, я не знаю, как-то в два раза вырастают тарифы уже, только эта составляющая. Вот. И в этой связи они заявили повышение тарифов. Они предоставили э, примерные тарифы в других городах, они показали, что тарифы в желтых водах на э, утилизацию и вывоз твердых бытовых отходов сравнимы, а по многим городам и меньше даже, и поэтому они предъявили. Они как могли обосновали, так же как и ПЖРО, как могли обосновали. Ну по ПЖРО, чтобы вы понимали, одна из составляющих затрат это внутридомовое освещение в жилых домах. Так вот, затраты на внутридомовое освещение в связи с тем, что ДТЭК монополист выставил новые тарифы, выросла. там они написали, более чем на 200%. Более чем на 200%. То есть как, тариф не, не повышать вообще-то, да? Минимальная зарплата у них, у работников, у дворников, у слесарей выросла тоже примерно от 15%. То есть все равно не повышать, Тогда без проблем анализ сделайте, опубликовали, какие документы надо из требования мы вам предоставим с коммунального предприятия, анализируйте, говорите, у них там есть резервы. Да, есть резервы, я вижу, тебя резервы есть, в принципе, можно поработать. Мне рассказывают о том, что зарплата да, руководителей коммунальных предприятий у некоторых в несколько раз, а в некоторых в два раза больше, чем зарплата городского головы, чтобы вы понимали. Это действительно так есть у нас предприятия коммунальные, которых зарплата там эти, руководители такая, что я вам скажу сразу. Даже если бы у меня была в два раза меньше зарплата, чем у них, то в принципе достойная была бы зарплата. То есть у меня зарплата даже не два, а там где-то ну, где, -то, где -то в четыре раза меньше. В этой связи я хочу сказать следующее, что есть нормы, галузовые угоды, в соответствии с которым у них зарплата привязана там определенным цифрам. И такая зарплата, какая есть, такая есть. У городского головы зарплата такая есть, какая есть. То есть, как говорят, ты же знал, на, на, что соглашался, да, я знал, на что соглашался. Вот. Но в этой связи, конечно, хотелось бы, чтобы руководители коммунальных предприятий, понимая, что зарплата минимальная, и их зарплата, она отличается чуть ли не в 10 раз, но все-таки были бы скромнее чуть-чуть. Я понимаю, что всем хочется жить хорошо. Ну и желательно, чтобы быть скромнее, потому что в данном случае идет явно явное расхождение между минимальной зарплатой и зарплатой руководителя. Считается нормальным в пять раз. В пять раз считается более-менее еще приемлемо. Потому что когда во столько раз, это просто непонятно. же, как непонятно иностранцам, они вот интересно говорят, мы все понимаем. Бедная страна, маленькая зарплата мы не понимаем, как при этих условиях у вас в городах столько дорогих автомобилей. У нас такого нет. То есть, ну, то, что мы говорим о борьбе с коррупцией, в конечном счете. Есть проблема с освещением определенных отдаленных районов. Проезжая часто вечером по городу на велосипеде, на автомобиле, я вижу, что в общем-то центральные улицы в основном освещены. В основном. В принципе, освещены неплохо. Хочу жителям города сказать следующее, что вот улица Богуна, улица Франко частично, вот эти красивые фонари, которые вы видите, эти фонари городу Благо... передана как благо... благотворительность физическими лицами. Это люди, жители города, которые хотят, чтобы в городе было светло. То есть вы должны понимать, что вот это освещение, вот эти специальные фонари, которые стоят они примерно по закупке 1100 гривен, эти фонари были городу переданы бесплатно физическими лицами благотворительными. Я их не называю, потому что мне надо получить у них согласие на оглашение. Их Причастен к этим поставкам в том числе Николай Николаевич Журила, который в общем-то руководил установкой этих фонарей и с благодарностью я хочу сказать здесь Александру Анатольевичу Иванову, который руководитель участка освещения с ПЖРО, который занимался установкой этих фонарей и в принципе тоже благотворительно. Спасибо в том числе руководству ПЖРО. Потому что в данном случае надо было выехать автомобилю, там были работники, они должны же получать зарплату. Вы как? Мы хотим, чтобы все делали бесплатно, так не бывает. Люди выезжают, должны получать хотя бы ту минимальную зарплату. Тем не менее, большая часть работ этот человек сделал безоплатно. Ну, он житель сам города, долго живет, и я скажу, больше того, он даже меня понимает с полумысли. Мало того, он настолько знает город, он даже мне может сказать, на какой улице, какой фонарь, почему не горит, и где есть фонарь, а где нет фонарей. Но вы должны, жители должны понимать следующий момент. За все надо платить. Во-первых, надо будет оплачивать теперь освещение. Если будем освещать вообще весь город, то сейчас это примерно до миллиона в год гривен освещение города. Миллион гривен в год. То если освещить еще больше, то будет, естественно, больше. А поскольку тарифы выросли, то освещение города будет обходиться еще дороже. При том тарифе, который сегодня есть, надо будет установить еще шлампы. Ну и если их жители не понимают, у нас есть проблема, как мы говорим, с ТПшками. Что такое ТПшка? Это трансформаторные подстанции, от которых надо будет вести линии, на которые будут вешаться осветительные приборы, то есть фонари освещения. По некоторым ТПшкам у нас есть случаи разворовывания этих ТПшек. Есть у нас проекты недоделанные, есть надо проекты делать. Вот, скажем, столкнулись на Веселой Ивановке. На веселой Ивановке есть трансформаторная постанция. Люди некоторые подключают освещение от своего дома, но при этом нет освещения, которое питает, ну, будет считать, оплачиваться бюджетом. То есть теоретически жители частного дома, как и жители квартиры на площадке, могут запитать лампочку, которая у вас на площадке, от своей квартиры. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».